Мои вітання, шановні глядачі. Працює телерадія Степ. Другий день листопада в жовтих водах розпочався з міської оперативної наради, під час якої про роботу комунальних служб міста протягом попереднього тижня прозвітували їх керівники. Як доповів директор комунального підприємства «Вжрео» Олег Кудрявцев, за звітний період заявок від населення щодо поточних ремонтів надійшло 743, до аварійної служби 174, з яких усього було виконано 871 або трохи більше 93. Потоплению по могу сказать, что сейчас уже все дома запущены. Есть э, стояки, которые там или завоздушены или же э, греют не в полную меру. Э, люди обращаются в обслуживающий их ЖЭК. Эти работы мы проводим планомерно. По санитарной чистке города. Зачетный период вывезено с 170 кубов. Как видим, вывезено немало, но судя по тому, что э, листва резко попало. Естественно, этого мало. И, как уже Василий Владимирович говорил, сбежие нам дают людей. Мы мало того, что свою технику задействуем, будем обращаться к предприятиям, у которых есть аналогичная техника, для того, чтобы они помогли нам в этом вопросе. Жартоводський водоканал забезпечує місто водою у повному обсязі, хоча змушене боротися з великою кількістю поривів у водопровідних та заторів у каналізаційних мережах. Щодо заборгованості підприємства за використану електроенергію, то на 1 листопада вона склала 4 мільйони 640 тисяч гривень. Оплата в октябрі за сентябрь з сучотом пакету документів. и субсидиям, которые находятся в казначействе Украины, находятся на уровне процента. То есть та задача, которую нам поставлена областной комиссии по платежам за потребленные энергоносители, мы выполнили. Значит, по налоговым обязательствам задолженность 5 миллионов 749 тысяч. Значит, пакет документов на сумму 1 миллион 800 тысяч гривен по разнице в тарифах находится в казначействе Украины, пока не финансируется. Пакет документов по разнице в тарифах на сумму 1 236 тысяч гривен мы подготовили, согласовали со всеми службами, находится в оба администрации. Пока заседание областной комиссии не состоялось, ну, наверное, там предвыборные и так далее. Будем надеяться, что в ближайшее время заседание областной комиссии состоится, нам этот пакет утвердят, и мы дальше его будем, как говорится, вести для того, чтобы закрывать задолженность по электроэнергии. Значит, по льготам и субсидиям за октябрь месяц контрольная цифра 890 тысяч. Готовим пакет документов. На этой неделе планируем здесь его подготовить в городе, согласовать и, в общем-то, выезжать на область для согласования в департаменте ЖКХ в Облфине, в Облгозначействе, в ДТК, для того, чтобы в дальнейшем отправлять на энергорынок Украины для осуществления финансирования. Комунальне підприємство тепломережа працює за температурним графіком у плановому режимі. Останній проблемний будинок у місті за адресою вулиця Богона, 42, було підключено до центрального опалення у суботу ввечері. На зараз усі жилі будинки підключені до системи опалення. Проблемним у нас залишається підключення домов в центрального опалення топочних на Сувкозі Петровському. Зв'язана з тим, що вони відключені по електроенергії. в п'ятницю. Проділ переговори. На уровне управления ДТЭК энерго и в администрации областной государственной администрации ну, надеемся, что сегодня получим разрешение на подключение данных топочных к системе электроснабжения. В принципе, в остальном по аварийным ситуациям предприятие работает в штатном режиме. Задолженность Совхоз вообще очень интересный у нас в район города, который за два года, например, чисто по отоплению нарастил порядка 240 тысяч гривен на 80 лицевых счетов, которых там есть. Еще хуже ситуация по водоканалу, Сергея Анатольевича, мы обсуждали 6,5 миллиона долги совхоза перед водоканалом. Уровень оплаты жителей совхоза... Если город за прошлый сезон оплатил порядка 140% за отопление, то есть люди оплатили все счета и погасили порядка 40% задолженности прошлых лет, что дало предприятию возможность в принципе, неплохо войти в сезон и получить лимиты газа на октябрь месяц, совхоз оплачивает немногим более 20% от выставленных сумм. Поэтому вопросы функционирования дальнейшего центральной, центрального отопления, ну, не центрального, а работы топочных на совхозе у меня под большим вопросом. И я не думаю, что будет правильно за счет платежей жителей города закрывать вопросы оплаты газа по совхозу. Там изначально, конечно, было сделано не очень правильно, скажу так, мягко. Газовые сети позволяли поставить там автономное отопление на каждую квартиру, без, без их реконструкции. Зачем там изначально поставили топочные, а на совхозе, я не знаю. Так бы жители взяли, заплатили за газ, не заплатили, их отключили. Сейчас куча проблем. На эти топочные ну, вода воруется, воды там постоянно перебои с водоснабжением Прошлой зимой во время снежных бур там было два раза обрывы линии электропередач. Также топочные останавливались, ну, надо будет что-то... Следующему созыву, я думаю, делать что-то в этом вопросе. По поводу расчетов по НАК нафтогазу очень серьезно стоит сейчас вопрос, кроме ограничения лимитов подачи газа на 20% ниже по сравнению с прошлым годом. Мы, конечно, в прошлом году было минус 30%, в этом году минус 20% еще от прошлого года. Реально, конечно, выполнить такие требования невозможно, потому что система... Функционирование центрального отопления уже доведено у нас КПД котлов 95-96%, тепловые потери снижены в сетях до 9-10%. Экономить больше не на чем. Экономия только на потерях тепловой энергии внутри зданий. То есть утепление зданий, уменьшение теплопотерь в зданиях. Расчеты предприятия текущие на текущий момент по газу 70%. Это прежде всего проведено за счет того, что за счет оплат бюджетных организаций. Бюджетные организации города заплатили предоплату практически на полтора-два месяца вперед. И если сейчас после выставления счетов, вчера счета были уже отпечатаны, сегодня начнем разносить счета по городу. Если жители города максимально быстро не начнут проплачивать данные счета, газоснабжение предприятий города под угрозой будут находиться. Нафтогаз требует стопроцентную оплату ежемесячную по факту получения газа. То есть у нас есть до 10 числа время выйти на 100% оплатить потребление в октябре. Пока 70%. Закон про газопостачание, 6 статья, согласно которой раньше «Нафтогаз» являлся гарантованным постачальником природного газа и в течение отопительного сезона не имел права отключать полностью теплоснабжающие предприятия от газопостачания. На текущий момент этот пункт отменен, и, в принципе, независимо от того, проходит отопительный сезон, не проходит, газовики имеют законное право отключить предприятие теплоснабжения от газоснабжения. Естественно, отопительный сезон с этого момента и закончится. Может повлечь дополнительные затраты и горожан, и коммунальных предприятий, того же ЖРЭО, в случае, если будут разморожены системы Ситуация значит, стоит очень жестко на сегодняшний день. То, что отменили значит, пункт 6 постановы, что в любой момент зимой в мороз могут отключить за неуплату газ газопоставляющая организация, хотя прошлые, прошлые года такого не было, это новое введение. То есть я призываю всех, получили значит услугу надо оплачивать. Это касается в основном жителей города, населения. Значит, то, что проговорил ПЛИС, до конца года у нас хватает финансового ресурса на проплату за энергоносители значит, предприятий бюджетной сферы. И действительно, совхоз ⁇ Жолкоричанский ⁇ у нас с вами проблематичный проблематичный он с того, с первого дня, когда я пришел на, на, посаду мэра. Мы его тащим на себе, водоканалу спасибо большое помогает. И сейчас вот на сегодняшний день озвучена цифра 6,5 миллионов долг долг желтеречанцев и долг по порядка 300 тысяч за электроэнергию по топочным совхозам. Ну, надо будет жильцам совхоза, жителям совхоза думать, Те саме у проплаті за отримаємо услуги. У жовтні температура подачі води на будинок для опалення становила 42 градуси. Відповідно даних погодних умов. За послуги з теплопостачання минулого місяця середній тариф по місту склав 3 гривні 62 копійки. За октябрь місяць три з лишнім гривні тариф. але я вважаю, що на сьогоднішній день це очень хорошо і немного. По крайней мере, квартира, в которых есть отопление у нас сухо, тепло. То есть я думаю, пока на сегодняшний день слава богу нормально все. По условиям подачи теплоносителя последние пару дней в средствах массовой информации появилось распоряжение требований премьер-министра к теплоснабжающим организациям, кабинету министрами, ЖКХ разработать порядок проведения ежемесячных перерасчетов и выставления счетов согласно температурных графиков, согласно температуре наружного воздуха. Я еще раз обращаю внимание жителей города. Наше предприятие единственное в Украине, которое уже, наверное, много лет, наверное, более 10 лет разработало этот график и работает в этом графике. Мы долго спорили по этой, поводу с национальной комиссией доказывали, что работать надо именно так, и в данном случае не надо заставлять предприятия, ну, как бы, если все прыгают в пропасть, ну, не обязательно за ними прыгать. Ну, Наконец-то получили реакцию со стороны кабинета министров, не знаю, это выборы помогли или что-то еще. Но кабинет министров сейчас, в принципе, выходит на позицию, ту, которая занимала все эти годы наше предприятие. Абонентная плата, жителями должна платиться в зависимости от температуры наружного воздуха и от объемов выпущенной тепловой энергии. Следуйте за новинами разом с нами. На все доброе.